Дорогие друзья, сегодня мы будем играть как-то самый страшный хоррор в мире. Так, это партия Ехе. Вот. Тут не настоящий где-то. Надо 19 миллионов. Давайте это. У меня холодная голова, пожалуйста, возьмите геймпад, что у меня голова не сила. Я уже не буду играть в эту игру. Простите, давайте поищем. А вам тоже надоело, что когда вы хотите поиграть в какой-то реально годный хоррор, Roblox выдает... Самое жуткое. Делаю свою хорошую. Она идет к нам. Уходи, ты дура. Лучшие хорроры с мультфильмом. 3 хорроры игры в... Try. Посмотрю на улицу. Черт, там красная голова. Простите.